Всім привіт, друзі! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великої і Сьогодні на зв'язку з нами астролог Влад Влада, я вас вітаю і одразу хочу з вами поговорити про інформацію, яка прямо зараз шириться в пабліках щодо Ерефії, адже пишуть, що вона майже завершила підготовку до масованого удару. кажуть, що ймовірно ворог битиме по енергетиці та транспортній інфраструктурі. Коли це може статися? Наприклад, сьогодні. 31 липня чи 1 серпня, вот в эти три дня это возможно? Да, действительно, самые последние числа июля очень неблагоприятные, 30-е, 31-е а, вот, числа, которые наиболее неблагоприятны для массированной атаки Российской Федерации. Августа у нас будет более благоприятно, где у нас там и Меркурий станет ретроградный, и первая декада такая мощная будет. Но вот действительно, да, 30-е, 31 -е, они действительно могут вот, серьезным образом бить по нам, в очередной раз уничтожая нашу электрическую инфраструктуру, которая более-менее начала, справляться как бы со сложностями, да, и вот как я и обещал, мой прогноз что значит, в конце июля и весь август месяца меньше будут отключать свет в домах украинцев и будут как бы лучше с этим. Но сегодня удары могут быть в ближайшее время прям по Киеву, по Одессе, а по Днепру, по Кривому Рогу, по Харькову нещадно могут наносить. Да. Ну и, конечно же, они начинают выбирать самые уязвимые точки для, для нас. Это, конечно, дети. Да, и они будут, если они в прошлый раз ударили значит, по больнице в Ахмадите, то вот раз на, начнут и по роддому они били, то вот раз в очередной раз они могут что-то находить, связанное с детьми. Понимаете, в чем дело КГБ, ФСБ Российской Федерации, чтобы народ сам начал Зеленского просить mm -hmm. об окончании войны, когда будут убивать их детей. Их главная задача уничтожить детей Украины, чтобы был гвавт, такой, вообще, все поднялись и все запретили Зеленскому продолжать военные действия. Вот их это главная задача, они будут опять это делать. И я думаю, что эти абсолютнейшие подонки, которые находятся в Кремле, ну, у них только одно на уме, как бы уничтожить весь мир. Дорогие друзья, что меня, меняется вот прямо сейчас на глазах, когда мы услышали известие, что тамагавки будут в Германии в 2026 году, а мир готовится действительно к тому, что все-таки неизбежна война, я уже откровенно делаю этот прогноз, неизбежна война между НАТО и Российской Федерацией. Вот. Они, все НАТО говорило, а у нас в этой войне нет, мы в этой войне не участвуем, там сами разбирайтесь, как хотим. Мы вам дадим максимум 6 самолетов F-16. Все меня спрашивают, когда же будет F-16. Уже есть, дорогие друзья, они вылетают просто из значит, аэродромов Румынии, над Черным морем, над Одесской областью летают, Николаевская там и так далее. Дальше они уже будут приземляться на аэродромы Украины, но их там будет всего лишь всего максимум 6, а может 12 самолетов. Да? Ну, в общем, старик Джо Байден в очередной раз нам показывает морковку, да, а мы как и шаки за ней идем, типа у нас будет 16-й, да, у нас будет F-16 в количестве 6, максимум 12 штук. Не густо, на жаль, на жаль, совсем не густо. А, як... Какой прорыв, какой прорыв, помните, они там кричали, вот мы вам дадим эти самые леопарды, какой так, прорыв, так. да. Мы вам дадим эти самые там, атакамсы, по которым, с которыми нельзя стрелять, оказывается. По территории Российской Федерации. Слушайте, ну, слава тебе, Господи, что заканчивается эпоха Соливана, теперь Байдена. Видите, я на первое место mm -hmm. ставлю Салливана, потому что никакой Байден уже давно-давно Америка не управляет с его деменцией. Но уходит Соливан, может, что-то изменится, может, что-то дадут нам возможность бить по Российской Федерации. Потому что пока мы не уничтожим Москву, война не закончится. Я знаю, как закончить войну. Надо бить по Рублевке. Просто уничтожать ее. Було б непогано, звісно, і будемо дійсно сподіватися на те, що щось зміниться в американській політиці, так точно, і певні дозволи ми все ж таки матимемо. Ми зараз стоїмо на прозі нового місяця серпня. Це останній літній місяць. Яким він буде загалом для України? А, ну, тут, тут у нас полная ретроградность Меркурия будет. Знаете, есть такой мем, ретроградность Меркурия. Так вот, этот мем будет сопровождать август месяц. Конечно, Ой -ой. рухнут финансовые бумаги всего мира. Сейчас мы увидим, что и Nasdaq может рухнуть вообще. И цифровые валюты вдруг они начнут сыпаться. Вообще все, что касается того, что не нажито трудовым путем, может рушиться. Да? Биткоин. Альткоины, все что угодно. Поэтому хорошо в этом месяце запасаться, хотел сказать, золото, но даже и оно может приносить не очень хорошие дивиденды. У нас, конечно же, главное выставить украинцам. Очень mm -hmm. важно сохранить возможность, чтобы ни в коем случае врат не вошел в Покровск. Если он войдет в Покровск, в ближайшие месяцы это его главная задача. Он хочет разрезать наши фронты абсолютно, окружить. Краматорск, значит, там еще Славянск. С одной стороны, полностью зачистить Донецкую область и выйти на просторы Днепра и Днепропетровской области. А в общем, наша главная задача не сдавать позиции. Ну и если вдруг, если так случится, что если мы сдадим неожиданно покровск, то, конечно же, будет смена элиты и, конечно же, уже никуда не денется, да, значит, Зеленский от того, чтобы уволить главкома а, Украины Сырского, да, у кого которого недавно было день рождения, почти юбилей, 59 лет, но у него очень такой сложный период начинается, и если будет оставлено еще пару важных точек, пару городов, то, конечно же, придется и его увольнять. Но я думаю, изначально Зеленский ошибся с тем, что он поставил Сырского, потому что Сырский это сплошные неудачи и поражения. Поэтому нам главное сохранить как бы, свои позиции в августе месяце. Да, август может быть горячий, но супер большого продвижения российской федерации я не вижу ну и самое главное что мы можем преподносить очень важный какой-то сюрприз для российской федерации именно в августе месяце где у нас где у них могут взрываться всякие не только олеги всякие там аэродромы где-нибудь в мурманске ну и наконец таки будет нанесено, нанесен удар, по Уральским горам, там примерно, где у них расположен Урал, Уралзавод вагон, или как-то он их там называется. А, ну и, конечно же, они будут нас кошмарить в августе вблизи полнолуния 19 августа. жестком квартат, квадрат будет между Сатурном и Юпитером 20 августа. И нижнее соединение Меркурия тоже в эти числа. А, короче, у них очень такая важная ситуация – чморить Украину перед ее Днем Независимости, между 19 и 22 августа, может, даже 23. То есть я так понимаю, что на сам наш День Независимости э, наибольшей небезопасности не следует ожидать, потому что она будет перед этим. Да, потому что 24 числа приедут очень известные люди, и бить по Киеву будет запрещено. Я не буду сейчас говорить, кто конкретно приедет, возможно, Uh, есть такой у нас uh, человек, который возглавляет полутора миллионный народ, но только не из Китая, сами должны догадаться, Вот uh, с мирными инициативами. Есть и другие люди. И не исключено, что приедет uh, сам uh, тот человек, которому стреляли в ухо. Ого, это будет интересно. Действительно, тогда навряд ли кто-то позволит бить по Киеву. Все должно бути нормально. 24 августа более-менее нормальне день, То есть они захотят захотять разбить нашу суінфраструктуру mm -hmm. пірі два четверта. Mm -hmm. mm -hmm. Зрозуміло. і ви ще говорили про крах фінансової системи. Власне, що буде з курсом долара в цей час? Чи може він вирости, наприклад, до 45 гривень в серпні місяці? Ну, стабилизация произошла. На самом деле все боялись дефолта Украины в июле месяце, И mm -hmm. самый сложный период для нашей украинской валюты прошел. Поэтому можете спокойно вдохнуть на ретроградном Меркурии сильно скачков, не предвидится каких-то ситуаций. Единственное, может быть, в Российской Федерации какой-то финансовый коллапс, биржи начнут рушиться, рубль начнет себя действовать неуверенно. А вот с гривной все должно быть нормально. До да, 41 примерно, максимум 42 доллар будет стоить, а евро 45, максимум 45-46. Прекрасный прогноз, хай действительно так и залишается. А що чекає нашого президента Володимира Зеленського у серпні місяці? Та чи є в останній літній місяць загроза для нього та для його родини? Дорогі друзі, саме період період пройшов. Я завжди об этом говорив та это май місяць. і да, Він вижив там. І навіть було розшифровано, розшифрована благодаря Буданову був розкрит замах на нього. люди, которые хоть планировали это, хотели его убить, это даже люди из его охраны Зеленского, уже это никогда не смогут сделать. Поэтому у Зеленского все хорошо все нормально. Кто мне не верил о том, что Зеленский останется до конца года у власти, ну вот видите, остается. Вот там многие говорили, там весной заварухи, летом там его начнут там, снимать. Нет, дорогие друзья, у, у, человека в годовом соляре, кстати, вы можете у меня заказывать годовой соляр, натальную карту, уз, узнавать свою судьбу, будущее, да, ссылочка под описанием этого видео, в русском и по вайберу, по ватсапу, легко у меня все это заказать, все перечни, которые у меня описаны на сайте. Вот. Поэтому именно в этот год для него супер классный однозначный Юпитер в годовом соляре в зените гороскопа, в десятом доме карьеры. Ну как может он потерять власть во всей это? Как бы не хотели там в Российской Федерации сместить Зеленского, mm -hmm. уничтожить его, провести, я не знаю, там э, розбрат какой-то между людьми, там, чтобы вот убийство Фарион с этим связано, чтобы там все начали ненавидеть друг друга. Устроить Майдан не получится, дорогие друзья, Зеленский э, остается у власти, это будет четко, точно, однозначно. За следующий год не ручаюсь, там у него звезды немножко похитаются, а в этом году, в общем, все у него хорошо, все замечательно, и Зеленский всегда будет президентом в этом году. Власне, про ще одну заяву нашого Володимира Зеленського, адже він каже, що до кінця листопада місяця Україна розробить план дій щодо досягнення того самого глобального миру. Чи буде прийнятий до кінця року цей мирний план і чи дійсно буде ось ця ключова деталь, яка і містить слово мир? Чи буде мир в Україні? Хоча, виходячи з ваших слів про війну глобальну штатів і Росії, то мабуть що ні, що скажете? Да, НАТО і Росія вони вже окончательно определились, що війна неизбежна. Китай? собирает всю провизию, я бы так сказал, все значит, сырье, нефть, газ, накапливает, накапливает. Видимо, Китай собирается напасть на Тайвань. Они будут размышлять, как это делать. А все это будет решаться 5 ноября. Если 5 ноября побеждает значит, сторонник Китая и Российской Федерации Дональд Трамп, mm -hmm. во что я не верю, дорогие друзья, понимаете, в чем дело, если они его еще раз еще не грохнули, то грохнут точно, либо все сделают так, чтобы он не пришел к власти. Понятно. Ну, понятно, что если вдруг Дональд Трамп побеждает на выборах, то, конечно, Украина очень быстро делает свою капитуляцию, а эти мирные переговоры иначе как капитуляции назвать по-другому нельзя. То есть мы просто более-менее как бы оформляем свою капитуляцию, чтобы мы понимаем просто, при Трампе у нас будет никакая, ничего нам поставлять не будет, ни оружие, все это вранье там, все эти, значит, если вы слышали, что там, вот, там Помпео даст на полмиллиарда, Помпео это план Помпео, который еще Трамп даже не рассматривал и не принял, потом никогда Трамп не говорил о том, что хоть раз когда-нибудь жизнь поможет Украине. Он ни разу ничего плохого не сказал против Путина, дорогие друзья. и самое главное, Джей Ди э, Венс, да, которого mm -hmm. вице президентом Америки, он сказал, он говорит, плевать, вот открытым словом, плевать нам на Украину. Она такая же дебильная страна, как и Российская Федерация. Это обрубок Российской Федерации, нам вообще незачем что делать. Поэтому, конечно, как мудрый политик, Владимир Зеленский понимает, что если к власти приходит Дональд Трамп, то нужно очень быстро организовывать перемирие, мир или на самом деле капитуляцию, потому что никакой его поставки оружия не будет. Нам полгода и так уже не поставляли никакого оружия, при... И это при хорошем Джо Байдене, в кавычках, да, или вернее, при соливане который нам не поставлял оружие. А вот при, при Трампе это вообще призрачная ситуация, поэтому лучше оформить быстро, скоропалительную капитуляцию, как размышляет Зеленский. Либо нужно надеяться на то, что Украину спасет женщина. А? Вы же все принимаете дорогие друзья. Я, мой давний прогноз, я всегда говорил, Украину спасет женщина. Неважно, как ее зовут. Камала Харрис, Мишель Обама, там, или Гречи Битнер, да, там, кто не знает, это губернатора Мичигана. Любая женщина, поставленная сейчас в номинацию в демократической партии, может спасти в жизнь нашей страны. И очень много решается действительно на этих выборах в Америке. 5 ноября решается судьба Украины. Эти выборы гораздо для нас важнее, чем для самих Соединенных Штатов Америки. Хотя если Трамп приходит к власти, то выборы там закончатся. И демократическая и демократия закончится в Соединенных Штатах Америки. Потому что буквально вот на днях он пообещал, что Значит, дорогие друзья, если вы меня выбираете, то выбором больше США mm -hmm. не будет. Да, Просто не будет вообще от слова совсем. На этом мы покончим со всеми выборами в США. Будем верить все ж таки, что пойдем за лучшим сценарием, и американцы так само выберут лучшего президента и для себя, и для нас так само, который поможет Украине. Слава в... тебе, Господи, что там существует голосование по почте. Как вы понимаете, что даже если ты не выиграешь выборы так, то по голосованию по почте можно выиграть все, дорогие друзья. Слава тебе, Господи, что существует в Америке голосование по почте, где демократы точно могут обойти даже прославленного. Значит, э, э, я бы так сказал, человека без ухова, <связано> <связано> и или как там сухом, но очень таким <связано> наклеенным на пластырь, даже вот это может ему не помочь, что у него было как бы покушение было. Вот в общем. <связано> Дорогие друзья, видите, как он быстро потерял этот, этот, этот Трамп. Уже все казалось, что все, он уже президент, все точно он будет, покушение <связано> на него, а тут оказывается такая лажа приходит. Прокурор и говорит: "Ты тварь, ты преступник вообще. Вот ты будешь отвечать за все". Поэтому он даже отказался от дебатов. Я вот раньше думал, что а, лучше не участвовать Камал и Харис дебатах. Теперь я абсолютно уверен, что нужно это делать. Но выйти. понимаете? Mm. Не з мікрофоном, а сплюотка во време трошечки, трошечки покарати. Так зрозуміло. хочу з вами влади ще обговорити один документ, який зараз активно шириться мережею. На ньому нібито підписаний Путіним документ про закінчення і навіть вивід військових. Що саме цікаве, так само в листопаді місяці, 1 листопада цього року, вивід військових власне з українських територій. Що це правда чи ІПСО? Абсолютно іпсо, буде там Тік-Ток, це Китай все всі угу. це профанація абсолютно. Дорогие друзья, не то, что нам нужно думать, чтобы та тварь, которая похожа на Владимира Путина, значит, вывела свои войска из нашего востока Украины, но нам нужно заботиться о том, чтобы он туда не подвел Киеву эти войска после 1 ноября. Потому что действительно в тот самый момент, когда происходит выборы в Америке, как бы уже хромая утка Джо Байдена, уже Хамала Харрис, она сокрушается с Дональдом Трампом, а может быть еще и возникнет сама Мишель Обама всякая, может быть, понимаете. В американской ситуации я, я не удивлюсь, если в последний момент Мишель Обама вдруг возникнет. В любом случае, пока вот будет разгар политических событий в США, то есть орки могут пойти, например какое-то важное наступление на Киев. да. В это время, например, китайцы могут пойти на Тайвань. В это же самое время Хезболла скажет, все, надо уже нападать на Израиль. Ну, То есть может разгоряться такие очень важные конфликты, и их отмерение может начаться с октября месяца, да, может, с конца сентября, в период солнечного лунного затмения. Поэтому это может сильно испортить рейтинг Джо Байдену но слава тебе, господи, главное не ставать президентом Камалы Харрис, потому что э, она может э, быть э, как бы в этом случае тефлоновой, не не может, может при этот негатив, как бы то информация, которая может э, разразиться э, своей, во всей своей красе. Э, третья мировая война, она же четвертая гибридная, да? А вот э, все, все будут провокации там, я не знаю, там отключение электричества. Блэкаут в Нью-Йорке, Вашингтоне, финансовые какие-то блокировки банкам, хакеры, да, все это будет направлено на Соединенные Штаты в момент выборов, чтобы ни в коем случае демократы не победили. Это что-то будет ужасное, невероятное, но такое может происходить. Зразумела вас, действительно, будем спостерігати активно за ситуацию за океаном. Ну и на останок хочу с вами обговорить. Долю наших окупованих територій. Чи матимемо ми звільнений Маріуполь, Донецьку та Луганську області? Що буде з Запоріжчиною, Власне, зокрема, з Бердянськом, зокрема, з Енергодаром, де я нагадаю, знаходиться найбільша атомна електростанція України? Що буде з цими територіями? Можна дождатися 2025 року. Если будет правильный президент, нам дадут правильное оружие, дорогие друзья, и мы это все освободим. Но только не в этом году. Не слушайте всяких там лысых ванг там, или бородатых, очкастых значит, индийских астрологов, которые нам уже пророчат победу прямо в сентябре месяце. Украина победит, и все будет супер классно. Заключим мирные переговоры, и все будет замечательно. Не верьте им, потому что именно в 2024 года у нас, к сожалению, не получится Вернуть свои территории, но у нас есть следующий многообещающий 2025 год. И самое главное, президент Америки уже точно не будет Джо Как mm -hmm. я и предсказывал, как я и говорил, я сто процентов говорю. Ни в коем случае у Джо не получится быть вторым сроком президентом. Хотя до этого, дорогие друзья, кто у меня был на сайте, на сайте Юрии, я там конкретно сказал, что. Джо Байден победит на выборах в 2020 году, так и случилось, да. Там точно заранее был этот высказанный мой прогноз, и тогда у него были прекрасные звезды. Вот. А я вам советую узнавать свою, тоже свою судьбу. Заходите на мой сайт, натальная карта, годовой совет, по вайберу, по ватсапу, всегда к вашим услугам. Абсолютно точно. Ну і окрім того, що треба дочекатися до 2025 року, треба дійсно витримати цей 2024. І він непростий, Тому друзі, аби наші збройні сили мали змогу нас оберігати. Прошу вас долучатися до зборів, своїх знайомих волонтерів, благодійних фондів і власне донатити щодня на перемогу, тому що це наш з вами священний обов'язок. Влади, я вам щиро дякую за цю розмову від вас, друзі, ми як завжди. Чекаємо вподобайок та коментарів під випуском. Підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили. Так само підписуйтесь на канал Влада і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І звісно, бережіть себе.